скажу, понятно? А вы не знаете, кто моя мама? Это что такое? Ты разговариваешь сопляво, говнюк? А как Братан, стой. Пришли, сказали, что их сын сделал пожар. На нас ополчились. И начали на нас орать и нас крыть матом. И крыть нас матом. Успокойся, успокойся. В общем, потом снимем продолжение.